Теремок ТВ. Вместе по лесу идут, собирают шишки. Ла-ла-ла-ла. Вместе песенки поют и читают книжки. Ла-ла-ла-ла. Сочиняют мастеря эти шалунишки. Ла-ла-ла-ла. Вместе радуют ребят. Мишки, ми-ми-мишки. Мишки, ми-ми-мишки. Игра в самолет. Дорогие пассажиры, пристегните ваши ремни. Мы скоро взлетаем. Привет, лисичка! Куда это ты взлетаешь? Здравствуйте, уважаемые пассажиры. Занимайте ваши места. А теперь прослушайте правила безопасности. Лисичка, какие еще правила? Мы к тебе в гости пришли, чай пить, пироги есть. Напитки и закуски вам будут предложены уже в полете. Я, кажется, понял. Лисичка играет в самолет. Да, это моя мечта. Стать настоящей стюардессой на настоящем самолете. Чего мечтать впустую? Надо исполнить мечту. Сделаем настоящий самолет. Ты будешь стюардессой, я пилотом. А я диспетчером. Валя заправщиком самолета. А Саня и Соня туристами. Здорово! Но... И никаких «но». Готово! Можно собираться в полет. Командир, у меня все. Бак заправлен. Отлично! Машина готова. Уважаемые пассажиры, просьба пройти на борт. Ой, подождите. Одеялки не взяла. Вдруг на борту холодно. Я сейчас. Пассажиры на борту. Запрашиваю разрешение на взлет. Погода ясная, взлет разрешаю. Прием. Ой, стойте! Я пирог забыла. Чем же я пассажиров накормлю? Ну, лисичка, давай быстрее уже. Уважаемые пассажиры, пристегните ремни. Мы начинаем взлет. Кеша, подожди! Моя пилотка! Кажется, я ее дома оставила. Ну и где она? Может, уже без нее полетим? Да, сколько можно? 7 одного не ждут. Справедливо. Подождите. Мы не можем лететь без лисички. Ведь это была ее мечта. Ах да, точно. Ну и что теперь делать? Для начала надо найти лисичку. Лисичка, ты чего? Мы все тебя у самолета ждем. Друзья, спасибо вам, но я не полечу. Я бы очень хотела, но я боюсь летать. Быть стюардессой – это только мечта, несбыточная. Летать боишься? Ну ты даешь. А знаешь, есть у меня одна идейка. Вот, пожалуйста. Приятного вам полета.
Наш полет проходит на высоте 10 тысяч метров над землей. Капитан Иннокентий желает всем приятного полета. Ой, ребята, меня укачивает. Мне бы в небо. Оп, почти поймал. Ха! Почти не считается. Смотри, как надо. Ого! Вот дает! Здорово! Да уж. Эх, вот бы и нам так летать. Нам? А чем мы хуже какой-то бабочки? Сейчас все будет. Фу! Фу! Какая гадость! И что, все бабочки сначала так? Фу, вообще-то да. Ну долго так еще ползать? Ну да. Сначала гусеницы, потом куколки, а потом, вот только потом в бабочек превратимся. Так, а давай сразу это окуклимся. Ну, сколько еще висеть? Что-то я уже запарился в этом коконе. А у меня спина чешется. О, наверное, это крылья растут. Все, можно вылезать. Так, давай. Раз. Давай. Ай! Точка. Ну что, крылья есть? Красивые? Что-то не видно. Может, мало висели? Знаешь, Тучка, да ну этих бабочек. Если уж летать, то как птицы. Тик-тик, тик-чирик-чик-чик. Тик-чик-чирик, тик. Тик-тик, тик-чирик-чик-чик. Ну, тип как птицы. Ну, тогда чик-чирик-чик, чирик-чирик-чирик, чик-чик. Чик-чирик-чик, чирик-чирик-чирик, чик-чирик. Ну все, хватит чирикать. А дальше что? А дальше летим. Давай на раз, два. А может, не надо? Надо! 3. Вот и полетали. Да, хорошо, что я на всякий случай матрас притащил. Не, птицы тоже не наш вариант. Есть такая высота, точка, на которую надо запрыгнуть и все, уже не упадешь. Что, правда? Точно тебе говорю, облака так и летают. Давай, тученцы, выше, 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 выше. Тучка, я понял. Что? Летать как облака – это не круто. Круто летать как ракета. Так, ракета Тучка, начинаем обратный отсчет. А может, не надо? Надо, Тучка, надо. 3, 2. Кеша, Тучка, привет! Что это вы делаете? Да вот, взлетаем. Взлетаете? Куда? Ну вот, мы уже и как бабочки летали, и как птицы, и как облака. А теперь вот. Теперь хотим летать, как ракеты. Здорово! Только жаль, что вы не попробуете моего медового пирога. Медового пирога? Да почему это не попробуем? Ну как же, ни бабочки, ни птички, ни облачка, ни тем более ракеты мед не едят. Не едят? Тучка, да что нам эти ракеты? Ракеты — это не круто. А что круто? Круто быть медведями. Лисичка, доставай сюда свой пирог. Вот здорово!
Да, все-таки неплохо быть медведями. Хоть и не летаем, зато медовые пироги есть можно. Медовые? Слушай, Тучка, а ведь пчелы и летают, и мед едят, так? Тучка, мы с тобой станем пчелами. Привет, Тучка! Что это ты делаешь? Привет, Кеша. Да вот, в путешествие собираюсь. Куда? В путешествие? А давай я тоже пойду. Ну хорошо, пойдем. Обожаю путешествовать. Только не пешком. Пешком далеко не уйдешь, много вещей на себе не унесешь, много не повидаешь. Да и заблудиться можно. Не заблудимся. У меня компас есть. Ого! А у меня идея есть. О, а у тебя есть веревка? Отлично, подойдет. В общем, приходи завтра с утра ко мне и вещи свои захвати. Привет, Иннокентий. А что это такое? Это шар для нашего путешествия. Ну что ты стоишь? Прыгай в корзину, идем в путешествие. Не, Тучка никуда не полетит. Тучка не летучий медведь. Почему? Шар понесет нас за все наши вещи. Мы не заблудимся и не собьемся с пути, потому что сверху все видно. Тучка никуда не полетит. Да и погода нелетная. А, понял. Ты просто боишься летать. Я не боюсь летать. Мамочки! Тучка! Тучка! Я боюсь! Тучка! Кеша! Ну сделай же что-нибудь! Тучка! Держись! Это ураган! Ай! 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 Мамочки! Тучка, дурачка! Как? Это же твой шар! Ты этим должен управлять! Ай! Мамочки! Мой шарфик! Кеша! Хватайся! Хватайся за эту штуку! За что? А! Это провода! Кеша, мы, кажется, на юг летим, а я этих мест совсем не знаю. Тучка, ну сколько нам еще лететь? Сколько ветер будет дуть? Столько лететь и будем. Да, ты был прав. На шаре путешествовать нельзя. Пошли домой, пешком. Да куда мы пойдем? Нас далеко занесло. Тучка дороги не знает. Кеша тоже дороги не знает. Так у тебя же вроде компас есть. Ага, только он в рюкзаке остался. А рюкзак у тебя дома. И что же нам делать теперь? Знаешь, Кеша, а я думаю, ты прав. На шаре путешествовать можно. У меня есть идея. Здорово ты все-таки придумал. Видно все вокруг и удобно. Ты лучше говори, куда идти. Турист. Левее иди. Вон там наша гора с вулканом. Теперь правее. Теперь давай вперед. Так, давай опять меняться. Тучка тоже летать хочет. О, Кеша, а вот и провода. Держись правее. Ой, Кеша, правее, это в другую сторону.
все-таки путешествовать. А давай завтра опять в поход пойдем. Чего? Чего я такого сказал? Да ты чего? Путешествие Цыпы. Ой, а с Цыпой однажды такая история случилась. Ну все, Цыпа, запускаю. Решили мы как-то Цыпу научить летать. Ура! Наконец-то Цыпа полетел! Ой, Кеша, что ты делаешь? Это не я, это ветер. Ой, Цыпа! Пойдем скорее, нам надо его найти. Цыпа встретил Цыпушу, и они сразу друг другу понравились. Цыпуша отвела Цыпу в свой город. Оказывается, у нас в лесу был целый город, а там все выглядит прямо как Цыпа, только не совсем. А еще все в городе хотели улететь, потому что на самом деле у них дом был далеко-далеко. Только их летучий корабль сломался, а починить нельзя, деталей нет. Наверное, потому что импортные. Цыпа, конечно, всем понравился, потому что он хороший. Но тут появился король. Король был строгий и посторонних не любил, и прогнал Цыпу. Цыпа расстроился. Ну что делать? С королями не спорят. И тут Цыпа подумал, может, если я им помогу, они меня примут? И побежал за деталью для летучего корабля. И все стали собираться в дорогу. А Цыпуша сказала Цыпе: а давай с нами. А Цыпа подумал и решил: а давай. Летучий корабль далеко-далеко, и Цыпушу унесло вместе с кораблем. Цыпа, вот ты где! Интересно, а что Цыпа делал, когда нас не было? О, к нам гости! Ой, Цыпа, это к тебе!
история. Можете и не верить, но это все правда. Все успеть. Ха! Сейчас тебя забьет девчонка. Ага, размечталась. Хе! Гол! Ну, я же говорил, девчонка мне не забьет. Матч окончен. 5-0 в пользу енотов. Ничего, тученцы, сейчас матч-реванш будет. Покажем этим енотам. Не, Кеш, я не могу, мне за медом надо. А мне в лес надо ягод для пирога собрать. Делов-то, это же быстро. Я вас здесь подожду. Нет, Кеш, пока до леса дойдешь, сегодня точно не сыграем. Ну и ладно, без тебя шансы на победу только увеличатся. Цыпа, вставай на ворота. Не-не, Кеш, мы тоже уходим. Нам на речку надо рыбы наловить. Да. О, есть идея. Стойте тут, я мигом. Вот, представляю вашему вниманию скоростные роботы-леталки. С ними вы сможете все успеть. Ну, чего стоите? Делайте дела и возвращайтесь скорее, а я тут подожду. И уж тогда я вам покажу, почему меня прозвали Кеша Супервратарь. Теперь вы все успеете! Давайте домой и сразу же на футбол! Вот здорово! А может, я и на ручей успею? Теперь быстро же! Слушай, Соня, а мы с тобой даже не искупались. Точно! Ну ничего, успеем до футбола. Быстро же! Вот и славно. Только что-то я проголодался. Лисичка, кажется, пирог готовила. Заскочу-ка я к ней перед футболом. Быстро же. Ну, куда они пропали? На леталке ведь все так быстро. Ну, наконец-то! Я уже заждался! Ешь, мы скоро! Мы скоро! Я до ручья и обратно. Я за пирогом и сразу к тебе. Ешь, подожди еще чуток! Это же быстро! Я за грибами и обратно. Мы скоро. У меня, кажется, топливо закончилось. Привет! И у меня. Ну, Кеша, не мог нормально бак заправить. Ребят, а Кеши-то и нет. И куда он делся? Похоже, ушел, так и не дождавшись нас. Ой, мы хотели так много всего успеть и забыли про Кешу. И что же теперь делать? Я знаю, что делать. Да, наверное, я сделал слишком медленные леталки. Не могли же друзья про меня забыть? Кеша, да ну его этот футбол! Каждый день играем. А давайте устроим вечеринку. Лучшему супервратарю. И изобретателю. Я же говорил, что с моими суперлеталками вы везде успеете.